Снова здравствуйте. Вот какое у нас сегодня утро морозное. Снежком присыпало. Значит, сегодня планирую поехать на сервис, проверить одну теорию. У меня периодически выбивает чек вторая форсунка. Я уже и менял форсунку и полностью делали капремонт форсунки, и с периодичностью 150-200 километров у меня чек загорается. Ну, я имею свой адаптер, тут же на месте чек сбрасываю и еду дальше. Проблем особых нету, но начинает напрягать. Вот ради интереса хотел бы разобраться в этом деле. Посмотрим, что получится. Следите за серией. Дорога, конечно, не почищенная. Пришлось включить передний мост и спокойно себе ехать. Значит, решил я сейчас поеду к мастерам, посмотрим. И, наверное, все-таки я оставлю машину. И пускай они проверят полностью все форсуночки на стенде, как положено. Не люблю я приключений, а хочу идеально работающую машину. Посмотрим, что будет дальше. Так, ребята, ну что, простояла машина почти 2 суток на гаражах. Ребята разобрали, посмотрели. Пришлось поменять все гидрокомпенсаторы и один распредвал, так как 6 гидрокомпенсаторов вообще были нулевые, не работали, и задиры появились в распредвале. Да, чуть-чуть пришлось, конечно, мне вложиться, но зато машина работает тихо. Восприимчивость намного лучше. В принципе, я доволен. Так что следите за своими гидрокомпенсаторами. Если появляется звук, их проще поменять сразу же, нежели потом менять распредвал. Ну что ж, приехал я домой. Возле гаража остановился. Ну, первое впечатление. Двигатель работает намного тише. Даже и не ощущается, что это дизель. Ускоряется лучше. Стал восприимчивый. Ну, сейчас загоню в гараж. Послушаем под капотом как. Машина работает мягко, тихонько, вообще классно. Так что я доволен, я полностью доволен. Эти деньги, что я потратил, они потрачены не впустую. Пробег машины 200, почти 14 тысяч. Замена гидрокомпенсаторов.
Ну, я не знаю, это много, мало. Ну, не такие они уже дорогие. И в принципе нормально. Подписывайтесь, ставьте лайки, пишите отзывы, спрашивайте. Будем друг другу помогать. Всем удачи!